Сегодня 25 июня 19:00 в эфире грамматика Донечины. Коротко о главных событиях Донецкой области и Луганской области. Сегодня Совет Федерации принял решение об отмене постановления об использовании вооруженных сил на территории Украины. Это предложение Совету Федерации вынес президент России Владимир Путин, и его поддержали 153 сенатора. Один только высказался против отмены постановления, воздержавшихся не было. Это решение было принято, которое отменили 1 марта, и в соответствии с ним президент Российской Федерации Владимир Путин имел право вводить войска на территорию Украины. Это все совпало по времени с Крымским кризисом, и оно так висело, как в меч над Украиной, это решение. Сегодня Министерство, внутренних дел, Министерство обороны Украины обнародовало новую информацию о количестве погибших, погибших бойцов вооруженных сил в результате антитеррористической операции. Всего погибло 142 военнослужащих. Об этом сегодня перед заседанием Кабинета министров сообщил исполняющий обязанности министра обороны Михаил Коваль. Ночь сегодня была неспокойная на Донецкой железной дороге. Было за ночь совершено шесть подрывов стрелочных переводов и путей, то есть какие-то такие мелкие теракты, что привело к дестабилизации работы железной дороги. А железная дорога, Донецкая железная дорога, это самая крупная железная дорога, которая входит в Укрзалезницу. Там приходится порядка Почти 40% грузового товарооборота на нее. О подробностях этого инцидента рассказал пресс-секретарь Донецкой железной дороги Владимир Селиванов. В период с 7 часов вечера в прошлый суток и 7 часов утра этих суток на Донецкой железной дороге произошло. 6 подрывов железнодорожного пути стрелочных переводов. Это в районах Горловка, Никитовка, Доля, Дебальцева. Из шести подрывов 4 мы уже смогли восстановить полностью и планируем завершить все восстановительные работы уже с сегодняшней сутки. В связи с тем, что подрывы железнодорожного полотна осуществлялись на двухпутных участках, была возможность нам пропускать поезда, конечно же, есть определенные задержки поезда. У нас выбился с графика Харьков-Луганск пассажирский поезд, опозданием на станцию Луганск 5 часов 18 минут, и по отправлению мы его задержали на 4 часа 43 минуты. Все остальные пассажирские поезда в дальнем следовании курсируют на территории Донецкой железной дороги со скоростью 40-50 км в час с целью обеспечения вопросов безопасности. Есть, конечно же, определенные отставания от графика, на которые вынуждены это в пределах часа до часа. Пригородные поезда, в принципе, курсируют согласно графику. Нужно сказать, что благодаря оперативности восстановительных бригад, мужеству в некоторых случаях наших сотрудников удалось избежать сходов поездов. Благодаря э, бдительности наших сотрудников-станционщиков и диспетчерского аппарата удалось организовать работу не остановить железную дорогу. Сегодня, на место падения сбитого 24 июня, террористами вертолета МИ-8 Вооруженных сил Украины прибыла следственная группа Министерства обороны, которая расследует данный инцидент. Обнаружено вооружение военнослужащих, оборудование вертолета. Также обнаружен бортовой самописец, записи которого сейчас изучаются. На месте падения были обнаружены тела погибших военнослужащих и членов экипажа. Сейчас принимаются меры по транспортировке и перевозке погибших военнослужащих для проведения захоронения. И сегодня была реакция лидера террористической организации Донецкая Народная Республика, самопровозглашенного премьера Александра Бородая, на сбитый вертолет. Он обвинил украинскую армию в нарушении договоренности о прекращении огня. Есть видео нашего коллеги Сергея Вахганова. Происходит здесь для вас какая-то информация? В в районе аэропорта и, города Донецка нет. городе у меня есть в районе ближней границы, скажем так, тоже бои с напоминанием продолжаются. Продолжаются бои с в районе коров. Ну, в общем, как бы все как обычно, я бы сказал. Ничего существенного не изменилось. А с вертолетом все-таки есть подтверждение, да, мы вчера пытались Про вертолет пока вам ничего не скажут, к сожалению. Понимаете, мы стремимся к миру. Ну, максимально, да, то, это называется. Но пока что предыдущая консультация являлась, да и многие другие всякие разговоры через посредников, к сожалению, которые были, так сказать, закулистые всякие ходы. И пока что это все оказывается достаточно бесплатным, поэтому я по поводу разного рода переговорных процессов лично я на данный момент нахожусь в пессимизме, скажем Пока что я не вижу никакой реальной воли в Антраците вечером вчера, 24 июня, произошла трагедия. Неизвестные выстрелили из подствольного гранатомета и попали в детскую площадку. В результате был смертельно ранен ребенок годовалый 2013 года рождения. Об этом сообщила на своей странице в Facebook Татьяна Пагукай. Это пресс-офицер Управления внутренних дел Луганской области. Сейчас возбуждено уголовное производство по статье 115, часть 5. Это умышленное убийство, совершенное способом опасным для жизни многих лиц. И аналогичное происшествие произошло на Путиловском мосту в Донецке. На блокпосте террористы расстреляли автомобиль, который направлялся в район аэропорта и не остановился по их требованию. В результате погибла 34-летняя жительница Краматорска. А в Горловке террорист по кличке Бес, который контролирует этот город, дал указание ограбить предприятие. Новогорловский машиностроительный завод. Он, в результате были похищены 5 тонн дизельного топлива, 4 автомобиля и ограблена касса. Такая ну, достаточно внушительная сумма была украдена, 300 тысяч гривен. И есть комментарии по этому поводу, которые сегодня в Совете национальный, э, заявил, ну, который дал сегодня э, пресс-секретарь информационного центра Совета национальной безопасности и обороны Украины Владимир Чеповой. Украинские прикордонники отмечают постоянность, э, присутствие в прикордонных районах вооруженных групп невідомих осей, а также переміщення военной техники. Та підрозділів Збройних сил Росії поблизу українського кордону. Російська сторона не виконує своїх обов'язків з охорони державного кордону з Україною та сприяє перетину кордону терористами. Зокрема, такі дії відбуваються на прикордонному пункті пропуску із зварене Луганської області. Українською стороною такі спроби блокуються вогневим прикриттям кордону Збройними силами України. 25 червня з 4 до 6 години відбулося бойове зіткнення та обстріли бойовиків по наших блокпостах і опорних пунктах прикриття лінії кордону. Це відбулося в районі населених пунктів Бірюково. Тадьяково Луганской области. Обстрел прикордонников проводился з минометов и стрелецкой зброї. Втрат сбоку прикордонников немає. 24 червня в Луганской области поблизу Свердловск, террористы атаковали... Это Владимир Чиповой, он помимо того, что рассказал о том, что был бит так человек в районе Путиловского моста он рассказал о ситуации на границе Украины и России, где продолжаются бои, независимо от того, что объявили перемирие. И сегодня еще один лидер террористов Павел Губарев осудил это перемирие. Он заявил, что по его информации сейчас украинская армия готовится к Блицкригу, оборудуются переправы на Северском Донце, и это перемирие надо украинской армии, чтобы перегруппироваться и выбить террористов окончательно с территории Донбасса. Есть его короткий комментарий, который он давал российским тележурналистам. Все это для наступления. Все развед... разведывательные данные говорят о том, что готовится широкомасштабное наступление по всем фронтам в районе Лисичанска и Славянска-Краматорска. Вот. Поэтому как мне кажется, любые консультации или переговоры, как их не называй, в этих условиях это фарс, это филькина грамота, это декларация, которая не соответствует действительности. И я бы на месте политиков, руководителей наших народных республик воздержался от консультаций и переговоров под грохот артиллерийских орудий. На ваш взгляд, а... Его слова части подтверждаются ну, тем, что перемирия нет. Сегодня в Новогродовке произошла перестрелка между террористами ДНР и Национальной гвардией Украины. Эту информацию подтвердили в пресс-службе Донецкой облгосадминистрации. В Донецке продолжаются какие-то террористические акты непонятные а акты запугивания. Был захвачен христианский реабилитационный центр для алка- и наркозависимых скала спасения. Всех служителей заведения закрыли в комнате и никого не выпускают по информации, которую мы сейчас обладаем. Мобильной связи с ними нет. Какой был смысл совершать нападение на это учреждение, непонятно. Хотя, вероятно, здесь присутствует какой-то религиозный подтекст. Известно, что в основном люди, которые поддерживают Донецкую национальную республику, это, можно сказать, православные фундаменталисты. А этот центр, он был протестантским, и, возможно, его обвиняют в какой-то ереси. Я думаю, в ближайшее время мы узнаем детали этого происшествия. И сегодня было захвачено здание Главного управления Фельдслужбы Украины в Донецке. Это совершили 10 вооруженных, неизвестных в камуфляжной форме. И они похитили начальника этого учреждения. Пока террористы похищают чиновников, другие чиновники организовывают сбор гуманитарной помощи для этих террористов. Обычно, когда в интернете обнаруживаешь объявление о сборе этой гуманитарной помощи, там указывается, что необходимы какие-то вещи для ведения боевых действий. И вот такие вот объявления были замечены на здании Ленинского исполнительного комитета. Потери террористов настолько велики, что они не знают, куда девать тела своих убитых. По крайней мере, об этом заявляет исполняющий обязанности начальника Главного управления по работе с личным составом вооруженных сил Александр Размазнин. По его словам, в славянский водолаз, обследуя озеро, наткнулся на несколько сотен трупов, как он сказал, незахороненных сыновей российского отечества. И его слова тоже, его словам есть некоторые подтверждения, потому что милиция сообщает о том, что в морге Донецкой области начинают свозить граждан, как они формулируют это, граждан соседней страны. Так тремя неизвестными был, было одно тело доставлено в Морг Янакиевского отделения областного бюро судебно-медицинской экспертизы. Они определили, что это труп мужчины 81 -го года рождения. Такой же случай произошел в Снежном, и туда тело неизвестного так называемого российского освободителя доставили пять неизвестных тоже. Как видим, милиция не пытается задержать этих людей и выяснить, откуда, собственно говоря, взялось тело и как оно оказалось у этих людей. Пока в морге Донецкой области завозит тело граждан Российской Федерации. Еще находятся люди, которые пытаются дестабилизировать ситуацию в других регионах Украины. Так Служба безопасности Украины в Днепропетровске разоблачила преступную группу, которая пыталась организовать свою местную какую-то Днепропетровскую народную республику. Видимо, чтобы повторить то, то же самое, что на Донбассе они сделали. Служба безопасности подготовила сюжет о задержании этой группы. Да. И батальон территориальной обороны в Маринском районе Донецкой области задержал сегодня координатора террористов в Маринском и Великоновоселовских районах. Она была задержана, эта женщина, 57 лет, она была задержана с агитацией и газетой террористов Новороссия. Правоохранители обнаружили у нее также гранату РГД-5. Да, на этом... Мы завершаем трансляцию Громадского донеччины. Смотрите нас каждый день в 19.00. Подписывайтесь на страницу Громадского в социальных сетях. Ставьте лайки и распространяйте посты. Оставайтесь громадским.